Кубковые игры отличаются от игр чемпионата, потому что если в чемпионате можно что-то наверстать по ходу чемпионата, то кубковая или ты проходишь, или ты вылетаешь. Сегодня была такая игра, и учесть, что мы играли против натуральной команды, которая должна была играть в премьер-лиге по спортивному принципу это команда премьер лиги очень хорошая игра для наших молодых футболистов скажу откровенно стали в классе повыше в исполнении но есть еще такие качества как самоотдача самоотверженность играть до конца и вырывать что сегодня у нас было и за счет чего мы выиграли эту кубку у нас не было претензий по судейству в и у нас нет претензий по сегодняшней игре. Я вам отвечаю, у нас нет претензий. Сейчас наша главная задача за, за эти три дня восстановить команду. Это первоочередная задача, а то, что мы играем против Титана. Он такой же соперник, как и все остальные 15 участников чемпионата. Еще раз, главная задача восстановиться, потому что, на самом деле, сил отдали очень и очень много, но э, у нас э, есть футболисты, которые могут выйти в стартовом составе. Спасибо. Спасибо. Еще, пожалуйста. Нет, с победой. С победой. С победой. Спасибо. Будем ждать жертвы.